Камин Флейм. Закончил. Бегемот. Нет, бегемот, я же говорю, бегемот это ты, а это А он Флейм. внутри моется или нет? Нет. Вот такой закопченный будет грязный, да? Да. Нет, так оно ж потом выровняется и будет красиво. Все черное там будет. Все черненькое. Это ж так именно. Все. Так, а слушайте, а вот эти дырки, Закончили что, тоже резные такие столбы, резной бордюр. Старались. будут? Сань, что, вот эти дырки так и останутся? Нет, нет. Оно как-то не доделано, мне кажется. Ты можешь успокоиться? Саня, ну отойди.